Open up! have a call back to Uh, Negative K, nothing further. Just K, can in the corner. 911, what's your emergency? Дорожный, да, просто номера, а при себе не имеет, не имеет водитель, сидел с регистрацией транспортного средства. У нас есть планшет, который имеет доступ к базе данных по водительскому удостоверению Мы просматриваем данного водителя, имеет ли он какое-то правонарушение, были ли у него складаны какие-то административные протоколы. И данные права, они могут быть вылучены, могут быть загублены, то есть если они действительно, то все в порядке с документами. У нас тут все в порядке, то есть никаких проблем не нашло. Сейчас мы еще раз позвоним в нашу дежурную часть, там у них база будет поподробнее. То есть пусть они проверят данного водителя, потому что здесь права ну, в таком плохом состоянии. Они уже достаточно повреждены, посмотрим, может они были утеряны, либо они уже менялись. Водитель еще ездит по ним. Нет у них паспорта, вы не имеете права... Я, вы... знаю, да, я знаю, да, я да. знаю, да. Мы оставили на вас постановление, то, что вы водили да, без да, регистрационного да, документа. Да. Вы оставляете здесь автомобиль, приезжает муж, я да, так да, понял, с да, да. Только можно мы то спрячем, их воруют больше всего. Мы ну, это право через 10 дней Расскажите э, наше да? личное. Благо, не могу вам дозвониться, можете телефон взять. Перезвонил. Принял. А почему сейчас телефон, а не операцию? так проще или как? данными условиями, как правило, радиочастот, она плохо передается. То есть мы, тут идет у нас три символа э и шесть цифр. То есть либо мы друг друга не понимаем, либо э -э, фамилии в радиосвязи. Это... форме и курточки э, ходил протирал фары за день вот с сотрудниками общаться вот. когда женщина спросила почему ты не в школе я, мальчик ничего не ответил а говорит а ты с кем здесь с бабушкой а девочка твоя бабушка это твоя бабушка нет я просто с ней то есть женщина возможно чужая возможно это специально заставляет ребенка чтобы он этим зарабатывал работал в день кто-то? Ты один тут? А где твои родители? Дома. Дома? А мама с папой где? Дома. Дома? Они знают, что ты здесь? Не, ну, как они... Знаешь, он в школу пошел, но они не знают, что я здесь. А, а ты сейчас номер мамы, папы? Бабушки. бабушки. Бабушки есть? А где, а где бабушка? Дома. Тоже дома. А где ты живешь? В В Величевский? Величевский? Ну, давай номер на бабушке. Это уже не бабушки ты ехал домой. То, а что меня ты делаешь? Не будете? Нет, мы тебя забирать не будем. Смотри, Вся ты должен быть, быть в школе сейчас, да? Родители же не знают, ну, почему ты не в школе? На да? время то, что ты в школе, за тебя отвечает учитель, понимаешь? Что здесь с тобой случится, никто не знает. А будут отвечать за тебя учитель. Скажи поэтому... номер бабушки. Третий. А? Не, не ну, надо, да, номер бабушки, мы все равно Давай, должны должны тебе поставить известность. Ну, не должна знать, что Ну, а если мама узнает? Смотри, мы все равно найдем номер твоей мамы. Мы же не надо, может, маме. Давай лучше бабушке мы позвоним, она ты, тебя встретит. не скажешь маме бабушку. Откуда бы Ну попросишь. Мы попросим бабушку. Почему ты в школу не пошел? Потому что меня бы забрала мама. Забрала мама, а ты не хочешь обратно? Идея пошла в голову. Рассказали, сказали, что мужик мужик. Он тебе, ну как, он как бы берет какой-то процент с этого или как тебе подсказал, почему он тебе... А где этот мужик находится? А где ты его встретил? У что... ну, машина черный, машина старый. Номера ВН, а последние 30, две цифры 3-3, АХ. А где ты его встретил? Величевский или в Одессе? Величевский? Он тебе подсказал? Ты его послушал? Лучше ты учительницу слушал. Я инспектор патрульной службы города Одесса, Лазовский Алексей. Ваш ученик Владик Балабан, Балабан да? э, находится, да, находится на парковке Тавьеве, в городе Одесса, на улице Маршал Жуков 29В и занимается, моет фары, э, там, занимается же брачничеством, то есть вместо того, чтобы находиться в школе. Э, смотрите, мы бабушки звоним, бабушка не берет трубку. Он, дал, он помнит только бабушки номер, нашли ваш телефон. Также нам нужен номер участкового. Мы эту информацию передали. Шпичков провел практическую беседу с бабушкой, с вами, что потому что по словам, по словам Алла. Владика, да, он же не первый день, уже второй день э, здесь находится на парковке. Я на... Ребят... Да, на машине повезут, не на маршрутке. Сбегал? Да. Конечно, конечно. конечно. На этот. Пойдем, сзади сядем, Актор, покатаемся. Актор. Да. Мы, мы. мы. Ну, у нас, как и в стране, всегда милиция, это значит что-то плохо. Даже детей не надо пугать, но не надо постоянно. Что приедет милиция, тебя заберет. Вот. Мы хотим изменить это отношение, то, чтобы люди не боялись, не боялись в первую очередь нас, патрульную службу, что если они, они могут к нам обратиться, мы в 100% покажем им помощь. Чувствуешь ответственность за жизнь чью-то. Вот, например, в данном случае, когда у нас было случай, вот, когда с ребенком. Ну, не знаю, как раньше там приняли бы по поводу него решение, Но вот мы сидим, мы перезваниваем, мы узнаем, мы даем свои номера и при этом личные номера. И чувствуешь какую-то ответственность, то что на тебя возложили определенную миссию и ты не должен никого подвести. Вы сможете его встретить? Хорошо, давай. когда люди, бывают такие ситуации, когда поможешь им, и они смотрят на ой, спасибо. Даже когда приедешь быстро на вызов, отреагируешь, они смотрят на тебя с благодарностью, говорят спасибо, вот у нас раньше такого не было, вот сейчас вы нам помогаете. Вот самое большое, вот это как бы, что ты за службу что-то помог, кому-то сделал хорошо, и этим ты уже успокаиваешь себя. Вот все-таки ты что-то сделал для того, чтобы улучшить этот мир. Ну, больше всего нравится вот, помогать людям. Есть много ситуаций, когда не то, что там наказать, кому-то штраф выписать. Поверьте, это я хочу, чтобы все услышали. Это даже неприятно, когда вот выписываешь штраф. Не каждый день ты будешь бегать, что-то стрелять или тому подобное. Бывает тяжело. но бывает тяжело в эмоциональном положении, потому что когда ты приходишь и ты всегда чувствуешь себя ответственным. Вначале нас, можно так сказать, никто не верил. Люди смотрят, да, вы разочаруетесь и тому подобное люди начали менять свое отношение к нам. В первую очередь к нам, потому что вот когда раньше на дороге даже мы останавливали, нам сразу же взятки совали и тому подобное, мы объясняли, что это уголовная ответственность, и что снимает камера, в следующих случаях будет человек привлечен к его уголовной ответственности. Смотрели на нас сначала с недопониманием, как это вы отказываетесь от денег. Мы объясняем, что это наша работа. И люди начали менять свои отношения. Скоро надо? Вам скоро надо? Скоро, сейчас мама приедет. Подождите, закройте. Как? Ну, это случайно куча. Сейчас мы у вас спросим. Да. Давайте вы пройдете в комнату, пожалуйста. Да тут скоро. Давайте... Ну, Здравствуйте, по полиция Одессы, Лазовский Алексей. Можно, пожалуйста, на Лужко 29? Да, да, да. Когда Он прям заматывался, кая-нибудь этими бутылками, чтобы не давать. Что там, вот, я пришел, пришел, он пришел, зашел ко мне в комнату, я к тебе не заходил. Я говорю, не мешай мне выйти отсюда. Я говорю, ах, выйди. Один дыркулек от стены. Я втыл троим кругом на меня. Я его выталкиваю. беру первую вашу бутылку, он гладит за меня, в третьем уже кругом полную бутылку. Я его и бутылки в бутылку к

Вот. Если бы было просто без повреждений, то мы бы составили протокол об административной ответственности, 173-я статья, вот. а что семейником насили... семейным насильником является сын, то есть физическое и психологическое насилие над своими родителями. Постоянно угрожает, избивает или другое, но это без телесных повреждений. В данном случае есть телесные повреждения, это уже уголовная ответственность. Вот. Есть таких много. Но они в первую очередь нуждаются в помощи, потому что если не реагировать на этот, возможно, потом будут другие исходы. Ну, ну я не знаю, ну, вот, ну, посади ты его. У нас вот мы живем трое, у нас никого больше нет на всей земле. Он, он мы не в России, никого нет. Ну, он, он нас почему-то за родителей не, не, не считает. Не а мы его жалеем все время. Смотрите, в данном случае он нанес телесные повреждение своему отцу. Да. От Бутылку разбил возле виска. Видите, кровь там не утекла. Приехала скорая, и ему оказывается сейчас медицинскую помощь. Мы сейчас достанем вашего сына, пора издел. Желательно, чтобы вы с нами с другим экипажем, вы сядете и с нами проедете. Езди, езди, я туда уже много раз и что. Не переживайте, это все по нашим контролем, Примут ему решение. Потому что он нанес телесные повреждение своему отцу. Твои да ребята уедут, и ты будешь все ну, нормально. Паспорт, сигареты. Сын, ты, ты, ты думаешь, мне тебя не жалко, ты ну, не Мама! Тебе нас не жалко, сын. Мне вас не Я знаю, что тебе нас не жалко. Подождите секундочку. Потому что нет, Ты нет, меня оклеветаешь всегда. Нет, да, он он уже нет, уже, повернул, потому осмотрели. что он сейчас пьяный пришел и чуть не разбил мне кульку для меня вообще. Что у вас здесь? Телефон, сигареты, ключи, я же тебе сказал. А здесь паспорт. Мама, он пришел пьяный и с таким кульком чуть не убил меня, понимаешь? И я остаюсь крайним. это нормально. Я вообще никого есть, не сделал. Человек 10 стоит. Какова была мотивация ваша? Мотивация моя? Что-то изменить. Что-то изменить, потому что э, все очень-очень сильно достало. Достал э, без, бездеятельность э, милиции, ГАИ. Достал беспредел их, их коррумпированность. То есть все-все-все очень сильно достало. Mm -hmm. Поэтому решил попробовать, почему не я. Меняются отношения, люди по-другому относятся, особенно водители, которые как к ним только не подходишь, они уже по старой привычке начинают придумывать отговорки, почему они нарушили какие-то... Как бы и мы объясняем, что ну хорошо, мы все понимаем, но не надо так реагировать, потому что люди на нас сразу. Да я не хотел, то да это ну, все хорошо. Будете знаете, что знаки там все нарушили в дальнейшем нарушайте». А да, о хорошо. То есть люди так ну, в шоке от такого отношения, потому что от ИГИ наверное такого никогда не происходило. Но как вы чувствуете вот это взаимодействие? Мы сегодня два раза были в отделении мили... милиции бывшей, да, сейчас полиции. Как вы оцениваете? Ну как оценил хочу сказать что хотелось бы чтобы лучше мы с ними работали особенно работ лени потому что кадры старые привычки старые люди старые и все осталось старое на самом деле и, ну как бы все-таки уже лучше отношение к нам. Работа более идет оперативно, потому что как-то, наверное, все-таки с нашей помощью они все-таки действительно, может, начали работать. И... Но хотелось бы все-таки все лучшего взаимодействия, лучшего понимания нашего и лучшей работы. Потому что от нас все, что зависит, мы делаем все оперативно, быстро и стараемся, конечно, качественно. Что нравится в работе машина. И я эти минусы как-то не воспринимаю. Так глобально, или чем-то расстраиваться, или чем-то вот такие-то минусы. Нет, все нравится, все хорошо, и я не хочу с таким настроением всегда надобить.